Я вас вітаю в ефірі. Вісті теми дня для вас студії працює Анна Черненко. Сьогодні ми поговоримо про силу Господньої любові, про кохання, мабуть, у найважливішому і головному її прояві: любові без причини та користі, любові здатної покрити будь-які недоліки та провини. Така любов одна з трьох головних чеснот християнства, поряд з вірою, і надією. Причому головна з них наш сьогоднішній співрозмовник Віталій Дмитрович Фалі, старший пастор церкви благовість, єпископ об'єднань церков християни, віри Євангельської, доктор Богослов'я, священно -служа. Витая Вас Виталий Дмитриевич, у нашей студии. Что ж, такое любовь Бога до нас? Как понять, что Бог любит нас, Бог любит меня? Самый обширный вопрос нашей жизни и все он задается в нашей жизни – это любовь Бога к человечеству. Библия говорит, что Бог так возлюбил человечество и возлюбил его настолько, что отдал Сына своего единородного на эту землю для того, чтобы искупить человечество из рабства проклятия греха и беззакония. Любовь Бога к человечеству, она безусловна. Любовь человека к Богу, она условная. Мы любим за что-то Бога, а Бог нас полюбил не за что. Он полюбил нас просто, безусловно, и настолько возлюбил нас, что послал Сына Своего, Иисуса Христа, в этот мир, для того, чтобы Он однажды умер за грехи наши и дал нам прощение и освобождение. До пришествия Сына Божьего Иисуса Христа прощение грехов оно приобреталось через жертвоприношение. Но Бог, увидев рабство человека и невозможность освободиться от проклятия греха, Он послал Сына Своего, настолько безусловно, единородного написано в Писании, на эту землю, для того, чтобы нам простить прегрешения наши. И Он пишет своим посланникам, ибо если так Бог нас возлюбил, то и мы должны любить друг друга. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб. Божья любовь, она безгранична, и она изливается каждый день. Она изливается через мирное небо, она изливается через появление солнца, она изливается через дождь. И если человек это видит, она изливается через перелет птиц, І ця Божа любов напоминает нам, то, что он нас любить безусловно. Насколько ми праведны или грешны, Он все же любит нас. И в этом есть и отличие Бога от человека. Мы любим за что-то, а Он любит нас просто не за що, тим паче грешников. Ось щодо цього, люди ж не завжди поводяться праведно, не завжди поводяться так, як заповідував нам Бог поводитися. Чи... грешников, такие таких людей, которые трошечки незаконными живут, любит их Бог или нет? Всегда в человечестве стоит этот вопрос. Любит ли Бог грешников? С моей пасторской практики или священнической практики я заметил одно. Ко мне мало кто приходил на прием или приходил просто пообщаться или побеседовать, у кого хорошие дети. Ко мне всегда приходили общаться те, у кого плохие дети. Любой матери и любого отца, она привязана к детям не тем, которые хорошие. Всегда остается фраза простая. В этих детях все хорошо, а в этого не сложилась судьба. И люди ищут помощи, и почему-то всегда обращена любовь к несчастному, бедному, коллеге, инвалиду или человеку просто может быть не умом. И родители всегда вкладывают в него больше и больше и больше. Почему так? Ну так любят родители, они любят более несчастного. Я заметил одно: что нам всегда кажется, Бог любит только тех, кто ходит праведно. Но Бог любит тех больше, которые ходят во грехах. И написано, Он желает их спасти от грехов их. И высвободить. Через свою любовь Бог показывает человеку грешному, насколько он любит его, насколько он заботится о нем, насколько он печется о нем. Но, к сожалению, не всегда грешники это видят и оценивают это как свои достижения. Но с практики я увидел, Бог любит всех одинаково. И, наверное, все же грешников больше всех. Ибо Он ради них пришел на эту землю. Ради них Он прислал Сына. Ради них Иисус умер за грехи грешников, но не за праведников. Библия говорит, Он не за праведными пришел. Он пришел за грешными. Віталій Дмитрович, уявімо, що у людини проблеми. Будь-де в роботі, в родині, зі здоров'ям проблеми. Буває так, що нам часто здається, що все одразу навалилося, проблеми просто з усім, що є. Де ж тут любов Бога? Так, да, Чоловіку завжди хочеться бачити любов Бога, і особливо, щоб завжди все було добре. К жаль, не то золото, яке знаходять. а то золото, которое очищено огнем. Так Библия говорит, что терпением человек очищается от многих проблем своей жизни. И через терпение человек спасает душу свою. Мне часто говорят, какой у вас огромный опыт, вы достаточно мудрый человек. Эти комплименты неприятные. Но человек может поделиться опытом тот, который что-то прошел, испытал, который перенес. И так как Сын Божий понес грехи наши, то Он понимает и грешников. Когда человек проносит какие-то в жизни обстоятельства, мы всегда видим в этих обстоятельствах тупик. Но я хочу сказать сегодня всем, послушайте, посмотрите на обстоятельства немного шире. Через обстоятельства Бог хочет открыть нам верность свою, любовь свою. И когда нам кажется, то все навалилось в один момент, и сгустились от тучи, и одни проблемы в семье, на работе, среди друзей, детей, Посмотрите немного шире. Посмотрите на небо и попросите Бога, чтобы он помог вам увидеть другую сторону. Что он хочет этим показать нам? И чему он хочет научить нас? То Тож правильно я розумію, ось ці випробування, які нам посилає Бог, вони в дечому підштовхують нас на правильний шлях, допомагають нам. З біблійських істин історії ми бачимо те, що через обстанківки Бог желает открыться нам своей любви. Любые обстоятельства в жизни, они нас ведут не к злу, они ведут нас к добру. Возьмите пример патриарха Иова, благочестивого раба Божия, который в своей жизни претерпел очень многое. И в своей жизни он настолько претерпел вот эти обстоятельства, что и жена его, которая была рядом с ним, сказала ему, похвали Бога, и умри. Друзья его не поняли. Они также его обличали в его жизни, поступки и делах. И никому не было понятно этим. Но Иов, он все же в жизни искал Бога. И он в этих обстоятельствах не гневался на Бога, а искал Бога. И так как он искал Бога, то Бог открылся ему. И через эти сложные обстоятельства, через эти испытания, Иов познал Бога, и Бог приблизился к нему. В нашей жизни очень важно, когда приходят обстоятельства сложные, и когда мы испытываемся в каких-то обстоятельствах, научиться искать это доброе зерно для жизни нашей, что оно принесло нам плод, благословение, мир и утешение. Доброе у меня вообще есть, есть такое питание, чему же людина, какая вичуваю любовь Бога? чувствует, что Бог любит ее, все-таки поводитися неправильно, не по-доброму, зі своими близкими людьми, с родиной это проблема всегда. Мы много видим людей, окружающих, которые говорят, что не верующие, что не христиане, но мы должны согласиться с тем, что не те христиане, которые говорят, а те христиане, которые показывают на деле. Поэтому Христос возлюбил нас и любовью возлюбил нас, это не говорит о том, что если мы открыли свое сердце и служим Ему, что мы христиане. Библия говорит, что мы должны на деле, как написано, Христос возлюбил нас, так и мы должны полюбить друг друга. Если мы полюбили Бога и открыли свое сердце, то в наших делах должно проявиться нечто особое. Апостол Павел пишет в своем послании и говорит, «Итак, покажите в вере вашей, рассудительность, доброту, терпение, любовь, кротость, смирение, воздержание. Многие христиане, читая Евангелие, Святое Письмо или Святые Молитвы наших э, праотцов, наших патриархов, они считают, что если они читают, это достаточно для их жизни и святости. Нет, мои дорогие христиане, нам нужно показать это на деле. Писание говорит, кто из вас делал худые дела, не делайте. А кто был гнилим, вы не должны быть гневливы. А если вы не умели прощать, должны научиться прощать. Вы скажете, это так тяжело в жизни. Вы правы. Но Библия говорит, достигайте. То есть примите решение. Любить людей во что бы то ни стало, какими они не есть. И Бог, если вы примете это решение любить, Он поможет вам любить. Если вы до этого не могли терпеть каких-то недостатков ваших ближних людей, Библия говорит, прими решение. И Бог поможет тебе терпеть человека недостатки. А если у вас не было каких-то моментов, что вы не смогли смириться с какими-то обстоятельствами, попросите у Бога. И Бог поможет вам и смириться с некоторыми обстоятельствами. Итак, прилагая ко всему все старания, Павел пишет, то мы сможем показать, не прилагая усилия, мы не сможем доказать. Итак, христианство, оно должно проявляться на деле. Это не христианство, когда у нас гнев, ярость, раздражение, когда мы на словах говорим, что мы христиане любим Бога, ходим в церковь, ставим свечи, мы любим Бога. А если мы в семье не таковы, то Библия говорит, что мы обманываемся. И это неправильно. Это большой грех перед Богом. Мы должны изменяться посредством сверхъестественной Божьей любви. Бог нам в этом поможет. Если мы примем решение, Бог не оставит. Добрый вечер. Виталий Дмитриевич, когда мы с вами говорим про любовь Бога до нас, какой первый пример вы себе представляете, уявляете, что это? Для меня всегда в жизни отражается много моментов. Мне было один годик, у нас было девять детей у мамы, и мама тяжело заболела. Мы понимали, что мама умрет. И поставили роковой диагноз. И мы девять детей склонились на колени, и мы долго молились Богу. На следующий день наша мама встала. И я своими руками, как был свидетелем тому, как она уже с этого, уходила с этого мира, я увидел ее, и я вырос при матери. Бог нам ее явил, оставил, по молитвам нашим и исцелил. У меня не было детей. И врачи говорили, по болезни моей прошлой не может быть детей. Но Господь дал мне сыновей и дал приемного сына. Имею внуков, Бог дал милость свою. Я был парализован. У меня был рассеянный склероз. Рассеянным склерозом у меня диагноз, наверное, около 10 лет. Мне было тяжело ходить, но Бог я милость свою. Я ходил с палочкой 12 лет. И я думал, что я буду ходить до старости, но хожу сегодняшний день без палочки и тружусь руками своими и священническим служением. Это любовь Бога ко мне, и я так это ценю, это такой подарок для меня, видеть сыновей, видеть детей, видеть внуков, это благословение. И дал Бог мне не только увидеть э, близких и родных, он дал мне и здравие, и я в молодости намного себя хуже физически чувствовал, а сейчас намного лучше чувствую, и я это ценю, это милость Божия, для меня это дорого. Добре, веталіо Дмитровичу. Давайте поговоримо знову таки про грішників. Людина згрішила. І чому Богу просто одразу не простити її? Чому людина розплачується все ж таки за свій гріх? Для чого це? Бог прийшов, послав сина Ісуса Христа в цей світ, щоб першу чергу простити гріхи людей. Ну, на жаль, ми должны піднімати, ми этого не понимаємо. Ми считаємо так, якщо ми покаялись, то у нас должно буде все хорошо. Жизь это семена. И когда мы сеем семя в землю, то что мы посеяли, то и соберем. Давайте разделим любовь Бога как прощение грехов и семя, которое мы посеяли. И не нужно то, что мы посеяли, переворачивать на сторону Бога. Сей доброе и посеешь доброе. Прощение Бог дает даром. А семя посеяно будем мы жать сами. И потому мы иной раз не задумываемся и думаем о том, что сеем, что хотим, а доброе посе... пожнем. Нет, мой друг, не собирают с виноградника, не собирают яблок, и яблони не собирают виноград, что посадил, то и соберешь. Сей доброе и пожнешь, доброе. Доброе. А чья межа Господнюю любовь? Это такая благодать, о которой можно говорить очень много. У Бога нет границ к любви человека, и я всегда удивлен одному, как Он любит человечество, любит меня, любит тебя, безгранично, без конца, и сюда мне стоит один вопрос: за что? И ответ остается прост: у Бога безусловная любовь, и Он любит не за что, Он просто любит грешника. Мы грешнику восуждаем, мы грешнику судим, мы с грешниками не хотим общаться, бо мы святы, а святой Бог с нами грешниками общается, и в этом есть сущность великой Божьей любви. И нужно дорожить и ценить. Я благодарю за это Бога, что Он любит меня вот таким, как есть, и любит тебя и всех нас такими, как мы есть. Доброе, Виталий Дмитриевич, и на останок у нас невеличкий сюжет, который мы подготовили. Давайте подивимося. Шановні глядачі, дійсно ми сьогодні говорили про любов Бога до нас, про нашу любов, яку ми маємо спрямувати до Бога, і про ту силу, яку дає Бог, і вона є дійсно. Невиміримою, масштабною та глобальною, і розібратися у цьому нам сьогодні допоміг наш гость, людина, яка постійно приходить до нашої студії і допомагає нам стати трошечки більш добрішими та духовнішими. Це Віталій Дмитрович Фалій, старший пастор церкви благовість, доктор Богослов'я, священнослужитель, єпископ об'єднань церков християни віри Євангельської. Тож я ще раз дякую вам. Сподіваюсь, програми ще будуть. і Ми будемо ще говорити про такі масштабні і важливі речі. Дякую.